которая жила по дьяволу. А по дьяволу это значит карме. А карма формируется, когда идет жертва. Идет ваша гармонизация, все приходит в порядок и в покой. Да, вы управляете процессом. Приходит мужчина, тут двух показали у меня, смотрите, вот они. Может быть, сидел, потом рванул. Вы управляете процессом, вы маг своей жизни. Уже вы заказываете музыку. Все. То есть получается, что здесь проблема в женщине, которая имела программы жертвы. Вы их вычищаете, и начинается изменение. Хорошего дня.